62 мысли, несущие силу. Мое исцеление уже происходит. Моя готовность прощать начинает процесс моего исцеления. Я позволяю любви моего сердца омывать, очищать и исцелять каждую частицу моего тела. Я знаю, что достойна исцеления. Я доверяю своей внутренней мудрости. Когда я занимаюсь повседневными делами, я прислушиваюсь к своему внутреннему голосу. Моя интуиция всегда на моей стороне. Я доверяю ей, она всегда внутри меня. Я спокойна. Я готова прощать. Прощение себя и других людей освобождает меня от прошлого. Прощение – решение почти всех проблем. Прощение – мой дар себе. Я прощаю и освобождаюсь. Я глубоко удовлетворена всем, что я делаю. Каждый момент для меня особенный, так как я следую своим высшим инстинктам и прислушиваюсь к своему сердцу. Я спокойна в своем мире и своих делах. Я доверяю течению жизни. Жизнь течет плавно и ритмично, и я ее часть. Жизнь поддерживает меня и приносит мне только хороший и положительный опыт. Я верю в то, что течение жизни принесет мне высшее благо. У меня идеальное жизненное пространство. Я вижу себя живущей в чудесном доме. Он осуществляет все мои желания и удовлетворяет все мои потребности. Он прекрасно расположен и стоит столько, сколько я легко могу себе позволить заплатить. Я могу освободиться от прошлого и простить всех. Я освобождаю себя и всех в моей жизни от старых обид. Они свободны, и я свободна идти дальше к новому прекрасному опыту. Жизнь всегда сосредоточена в настоящем моменте. Прошлое предано забвению и не имеет надо мной никакой власти. Я могу стать свободной прямо в это мгновение. Сегодняшние мысли создают мое будущее. Я все контролирую и возвращаю себе свою силу. Я спокойна и свободна. Я спокойна. Это просто изменение. Я преодолеваю все препятствия с радостью и легкостью. Прожитое развивается в замечательный новый опыт. Моя жизнь становится все лучше и лучше. Я хочу измениться. Я хочу освободиться от старых негативных убеждений. То, что преграждает мне путь, всего лишь мысли. Мои новые мысли позитивны и созидательны. Каждая моя мысль создает мое будущее. Вселенная полностью поддерживает каждую мысль, которую я выбираю и в которую верю. Я обладаю неограниченным выбором своих мыслей. Я выбираю равновесие, гармонию и покой, и я выражаю их в своей жизни. Никаких упреков. Я освобождаюсь от стремления обвинять кого бы то ни было, включая себя. Мы все стараемся как можно лучше пользоваться своими знаниями, пониманием и осведомленностью. Я отпускаю все ожидания. Я плыву по жизни легко и с любовью. Я люблю себя. Я знаю, что на каждом повороте жизни меня ждет только хорошее. Я вижу ясно. Я с готовностью прощаю. Я вдыхаю любовь в мое зрение и смотрю на все с сочувствием и пониманием. Мое ясное понимание отражается в моем видение мира. Я чувствую себя спокойно во Вселенной, и жизнь любит и поддерживает меня.
Я вдыхаю полноту и богатство жизни. Я с радостью наблюдаю, как щедро жизнь поддерживает меня и дает мне гораздо больше добра, чем я могу себе представить. Моя жизнь – зеркало. Люди в моей жизни на самом деле являются моим отражением. Это дает мне возможность расти и меняться. Свобода – мое божественное право. Я свободна в своем мышлении и могу выбирать только хорошие мысли. Я поднимаюсь над ограничениями прошлого и обретаю свободу. Теперь я становлюсь всем тем, для чего была создана Богом. Я отбрасываю все страхи и сомнения. Теперь мой выбор – освободить себя от всех разрушительных страхов и сомнений. Я принимаю себя и создаю мир в своей душе и сердце. Я любима и защищена. Я люблю жизнь. Мое неотъемлемое право с рождения – жить полно и свободно. Я даю жизни именно то, что хочу получить от жизни. Я счастлива, что я живу. Я люблю жизнь. Я спокойна. Божественный покой и гармония окружают меня и обитают во мне. Я чувствую терпимость, сочувствие и любовь ко всем людям, включая себя. Мой дом – спокойное убежище. Я с любовью благословляю свой дом. Я вношу любовь в каждый уголок. И мой дом любовно отзывается теплом и удобством. Мне хорошо и спокойно здесь жить. Когда я говорю жизни «да», жизнь тоже говорит мне «да». Жизнь отражает каждую мою мысль. Пока я сохраняю позитивное мышление, жизнь дарит мне только хороший опыт. Всего хватит всем, включая меня. Океан жизни изобилен и щедр. Все мои потребности и желания удовлетворяются прежде, чем я успею попросить. Добро приходит ко мне отовсюду, и ото всех, и от всего. Все хорошо в моем мире. Все в моей жизни идет правильно, сейчас и всегда. Мое будущее прекрасно. Теперь я живу в безграничной любви, свете и радости. Все хорошо в моем мире. Я открываю новые двери в жизнь. Я радуюсь тому, что имею, и знаю, что меня всегда ждет впереди новый опыт. Я встречаю новое с распростертыми объятиями. Я верю, что жизнь замечательна. Я заявляю о своей силе и с любовью создаю свою собственную реальность. Я прошу дать мне больше понимания, чтобы осознанно и с любовью строить мой мир и мой опыт. Все, чего я касаюсь, имеет успех. Теперь я устанавливаю для себя новое понимание успеха. Я знаю, что могу достичь успеха, и мой успех будет таким, как я его себе представляю. Я вхожу в круг победителей. Блестящие возможности открываются мне повсюду. Я притягиваю к себе процветание во всех сферах жизни. Я открыта и восприимчива к новым путям доходов. Теперь я получаю мои блага из ожидаемых и неожиданных источников. Я безграничное существо, принимающее из безграничного источника неограниченными путями. Я счастлива сверх своих самых смелых мечтаний. Я заслуживаю самого лучшего и принимаю это лучшее сейчас. Мои мысли и чувства дают мне все необходимое для наслаждения жизнью, полной любви и успеха. Я заслуживаю всех благ потому, что родилась на свет. Я предъявляю права на мои блага. Жизнь проста и легка. Все, что мне необходимо знать в любой момент, открыто мне. Я верю себе и верю жизни. Все уже хорошо. Я полностью соответствую любой ситуации. Я составляю единое целое с энергией и мудростью Вселенной. Я черпаю эту энергию, и мне легко защищать себя. Я с любовью слушаю послания моего тела. Мое тело всегда работает на достижение оптимального здоровья.
Мое тело хочет быть невредимым и здоровым. Я сотрудничаю с ним и становлюсь здоровой, сильной и совершенной. Я нахожусь в процессе позитивных перемен. Я раскрываюсь самыми удивительными способами. Только хорошее может прийти ко мне. Теперь я излучаю здоровье, счастье, процветание и душевный покой. Я принимаю мою уникальность. Нет соревнования и нет сравнения, ибо все мы разные и созданы, чтобы быть разными. Я особенная и изумительная. Я люблю себя. Все мои взаимоотношения с другими людьми гармоничны. Всегда вокруг себя я вижу только гармонию. Я с готовностью вношу вклад в желаемую мной гармонию. Моя жизнь – радость. Я чувствую любовь повсюду, и я люблю и любима. Любящие люди наполняют мою жизнь, и я обнаруживаю, как легко выражать свою любовь к другим. Я люблю и одобряю себя. Я одобряю все, что делаю. Я достаточно хороша такой, какая я есть. Я высказываю свое мнение. Я прошу для себя то, что хочу. Я заявляю о своей силе. Я умею принимать решения. Я доверяю своей внутренней мудрости и легко принимаю решения. Я всегда в безопасности во время путешествий. Какой бы вид транспорта я ни выбрала, я в полной безопасности. Уровень моего понимания постоянно повышается. Каждый день я прошу свое Высшее Я подарить мне способность более глубоко понимать жизнь и подниматься над мнениями и предрассудками. Теперь я принимаю совершенного супруга. Божественная любовь теперь ведет меня к полной любви, взаимоотношениям с моим совершенным супругом и помогает сохранить их. Безопасность принадлежит мне теперь и навсегда. Все, что я имею и все, кем я являюсь, защищено и находится в полной безопасности. Я живу в безопасном мире. Сейчас идет процесс исцеления мира. Каждый день я представляю себе наш мир как спокойный, целостный и исцеленный. Я вижу каждого человека хорошо накормленным, одетым и обеспеченным жильем. Я люблю свою семью. У меня любящая, гармоничная, счастливая, здоровая семья. И мы все прекрасно понимаем друг друга. Мои дети находятся под божественной защитой. Божественная мудрость пребывает в каждом из моих детей, и они счастливы и защищены везде, куда бы они ни шли. Я люблю свое дитя. Мое дитя и я связаны друг с другом узами любви, счастья и покоя. Мы счастливая семья. Я с любовью испытываю рождение моего ребенка. Чудо деторождения – нормальный, естественный процесс, и я прохожу его легко, без напряжения и с любовью. Мое тело гибко. Целительная энергия постоянно течет через каждый орган, сустав и клетку моего тела. Я двигаюсь свободно и без усилий. Процветание – мое божественное право. Я достойна успеха и с готовностью принимаю процветание, изобильно текущее сквозь мою жизнь. Я отдаю и принимаю с радостью и любовью. Я сохраняю идеальный для меня вес. Мой разум и тело находятся в равновесии и гармонии друг с другом. Я достигаю и сохраняю идеальный для себя вес легко и без усилий. Я в отличной форме. Я с любовью забочусь о своем теле. Я ем здоровую пищу, я пью целебные напитки. Мое тело отвечает мне на заботу, постоянно сохраняя отличную форму. Мой автомобиль – безопасное убежище для меня. Когда я веду свой автомобиль, я полностью защищена, расслаблена и мне удобно. Я с любовью благословляю всех других водителей на дороге. Дети любят меня. Дети любят меня и чувствуют себя в безопасности рядом со мной.
Я позволяю им свободно приходить и уходить. Дети ценят мое взрослое «я». Мое взрослое «я» вдохновляется детьми. Мои сны – источник мудрости. Я знаю, что на многие свои вопросы о жизни я могу получить ответы во сне. Я отчетливо помню свои сны, когда просыпаюсь каждое утро. Я окружаю себя положительными людьми. Мои друзья и родные излучают любовь и положительную энергию, и я возвращаю эти чувства. Я знаю, что мне, возможно, придется освободиться от тех людей в моей жизни, которые не поддерживают меня. Я люблю моего внутреннего ребенка. Ребенок во мне умеет играть, любить и удивляться. Когда я поддерживаю эту часть моего существа, она открывает мне дверь к моему сердцу, и моя жизнь обогащается. Я прошу помощи, когда нуждаюсь в ней. Мне легко просить помощи, когда я в ней нуждаюсь. Я чувствую себя защищенной в центре перемен, поскольку знаю, что перемены – естественный закон жизни. Я открыта для любви и поддержки других людей. Я терпелива и добра со всеми, кого встречаю каждый день. Я излучаю добрые и нежные мысли продавцам, официантам, полицейским и всем другим людям, которых встречаю каждый день. Все хорошо в моем мире. Я чуткий друг. Я настроена на мысли и чувства других людей. Я даю советы и поддержку моим друзьям, когда они в этом нуждаются, и просто слушаю с любовью, когда это уместно. Моя планета важна для меня. Здоровье Земли крайне важно для меня. Каждый день, так же, как мы перерабатываем консервные банки, бутылки и бумагу для вторичного использования, я перерабатываю негативные, нечистые мысли в правильные, позитивные. Мир и покой начинаются с меня.